Пока, 23-й, я была тебе рада. Друзья, поздравляю всех с наступившим 2024 годом. Год хоть и високосный, но начался он самым лучшим образом. Новая неделя, новый месяц и год. 24-й идеальный в этом плане для тех, кто собирается, но никак не может взяться за какое-то дело. Впереди у нас много дней для занятия спортом, творчеством, учебой. Словом, больше не откладываем. Пусть наступивший год пройдет без всяких неприятностей и невзгод. Главное всем нам помнить, что Новый год – это не просто день, это настроение.